Я посмотрел телепрограмму из России и не поверил собственным глазам. Ведь на экране я увидел синий махровый ленинский всеобщий одобрям. Советы Федерации в овациях решают путь народа моего. В поддержку войн сбирают демонстрации, а нет войне, грозят они тюрьмой. И мне страшно, братцы, есть лица нации. Вдруг одобряют выборы их царя. В поддержку пишут мы за оккупацию моей страны во имя завтрашнего дня. Забыли, братцы, как мы осудили вот наших войск Чехословакию потом, когда союз распался, были в силе принять покаяться, ведь то был наш погром. Или вы, братцы, совесть растеряли, или, быть может, вам так легче жить без сердца, без души, без печали, и позволять свой стыд себе душить. Подумайте, что б сказал Высоцкий, и Сахаров, и Солженицын Саша. Взывали русские первопроходцы, неужто за свободу нашу с вашей? Еще не поздно, Михалковые башметы, боярские безруковые все, писатели российские, поэты, скажите, мы за мир, нет войне. Интеллигенции ведь русской не пристало хвосте царизма вечного плестись, и в авангарде царского запала ей тоже ведь не приставало быть. Воспряньте, русские, с колен вставайте, мы с вами достойны лучше жить. Оковы тяжкие и путы посрывайте, и новый мир без пут, дай бог, постичь. Слава Украине! Еще не поздно, Табаковый и Газмановый, и Говорухин, и Запашный, и все Бондарчуки, Васильевы, Хазановы. Кричите, мы за мир, нет войне! Кричите, мы за мир, нет войне! Кричите, мы за мир, нет войне! Москва за Киев! Киев за Москву! Москва за Киев! Киев за Москву! Нас от любви и секса отучали. Враги вокруг хотели нас убить. Капиталисты все нас окружали, и мы мечтали их всех в раз разбить. Нас поколения приучали к несвободе. На пропаганде сталинской мы крепли и росли. Нас не пускали за границу вроде. Но мы же все же зрели и росли. И мы мечтали уже в дни застоя. На кухнях говорили, не боясь, что мы достигнем и что мы построим наш мир свободный, честный, без прикрас. И мы, страны свои интеллигенты, пытались за собой вести народ. И с властью мы уже не шли на сантименты. И вот пришел к нам 91-й год. Мы путь прошли, развал преодолели, мы стали выше КГБшных слез. Мечтатели, как никогда доселе, достичь мечтали самых наших грез. Спасибо, братцы, что вы не забыли все наши чаяния, надежды и мечты, что в эти дни вы вместе с нами были, когда ваш вождь вел всех в удел войны. Спасибо, братцы, что стоите с нами, что не боитесь, что, вскрывая пласт, вы вашу честь за почесть не продали. Господь вас видит и, дай Бог, воздаст.